Ну що ж, як ми ми обіцяли, як ми і говорили, до нас сьогодні завітала е, Аня. Привіт, Аня! Добре! Е, Аня у нас голова правління сумського локального комітету Айсек. Я думаю, не все зараз разумели, <свист>, что я тобой сказала. Может, доска пояснит, ты что собой является? Я знаю, что это международная организация. Так? Да, тогда, да. Можешь сказать, более детально, что она собой является? <свист> На самом деле, можно говорить очень долго, много и очень-очень нудно. Но ISIC ⁇ это организация международная, и представительство есть во многих странах, 125 странах, и представительство есть во многих городах Украины. Поэтому ISIC в суммах ⁇ это как раз одно из всех представительств. Uh -huh. А в богатых местах, в каких местах еще есть? Практически во да. всей Украине, за исключением там буквально пару городов, где еще АСИК не открыт. Uh -huh. вот. Но практически во всех городах Украины есть АСИК в каждом городе, то есть представительство. Ага. И по всему свету? А, ну не по всему, но 125 стран, так что ну много. Это и Латинская Америка, и Африка, и Азия, и а, Северная Америка, так что, в общем, по всему миру практически, да. Действительно? И можно сказать, что вы співпрацюєте как-то между собой, или вы співпрацюєте в межах э, Украины как-то вот, между між... нет, ну... нет, мы работаем со всем миром, потому что, когда мы предоставляем стажировки, наши стажеры едут и в Колумбию, и в, господи, и в Казахстан, и, да господи, по всему миру, поэтому, понятно, мы очень сотрудничаем близко с каждой страной и предоставляем стажировки. А uh -huh. uh, скажи, а как расшифровывается, взагали, ISEC? Ага. ISEC был основан uh, Францией, кроме того, что еще несколько других стран европейских, uh, поэтому ISEC – это аббревиатура, которая звучит на французском, Association Internationale des Etudiants Экономика de Sciences et Commerciales, то есть это международная организация, ассоциация, которая объединяет студентов Uh, в научних сферах, сферах економіки, бізнес адміністрування, поэтому это вот так французская вот, французька абревіатура, от вот, вот названня дуже цікаво. А ти знаєш французьку? Чи ти просто ну чесно знаєш цю назву? Uh, я учу да uh -huh. так, що да. ну я знаю, що це означає, так що да, не поэтому легче. дуже круто. А як довго я знаю, ти студентка ще да. і тим не менш, ти голова, от представництва нашого в сумах, скажи, як так сталося? Пришла я буквально два с половиной года тому назад и получается работала я просто в команде, потом мне рассказала подруга, что есть такая возможность поехать на стажировку, я поехала и потом как-то меня закрутила завертела я подалась на вице-президента, меня выбрали вице-президентом и потом я подалась на президента, поэтому когда получаешь какой-нибудь один опыт, хочется еще, еще, еще и вот так вот я и стала президентом. А, но ты все ж таки учишься, как у тебя выходит это совмещать? Um... Ну, вот, мне кажется, главное задаться вопросом, зачем оно тебе надо и нравится ли тебе это. Если ты понимаешь, что да, мне это нужно и да, мне это нравится, поэтому можно успеть все, что угодно и совмещать несовместимые вещи. Поэтому я успеваю, потому что мне это нравится, и я этим горю. Дуже круто. Насправді, вот, мне кажется, это важко, насправді, совмещать много таких вот речей и работу в такие серьезные организации и навчание, и еще встигнуть до нас сегодня прийти зранку, это взагалі. А ты взагалі от рано встаешь для того, чтобы это все встигнуть? Вообще, да. стараюсь пораньше, часика в 7, в 6, так, чтобы вот с утра максимум сделать. Ну, сьогодні по-любому встала в 6, щоб нас організація спинити. Конечно. Ань, ну розкажи тепер детальніше про, ті, про те, які можливості взагалі надається організація, стажування чи робота. Uh -huh. от як, як ну, організація взагалі предоставляє міжнародні стажировки, тобто це у нас є волонтерство, і є іменно стажировки в сфері, наприклад, щоб вот, отримати професіональний опит. Это могут быть абсолютно разные сферы, но не какие-то узкоспециализированные, и еще организация представляет эту работу в самой организации, чтобы люди, которые э, поехали, чтобы мы сделали эту возможность для них, чтобы мы им предоставили эту возможность, чтобы мы, скажем так, э, работали с людьми так, чтобы они могли поехать. Угу. А в какие страны я может быть поехать? В те, там дают присутствие Айс... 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 Да, Айс... Там, там где есть АИСИК, Айс... туда можно и поехать. То есть 125 стран. А что для всего треба? О, для этого нужно очень мало, для этого нужно, чтобы было минимум 18 лет, для этого нужен загранпаспорт, для этого нужно э, иметь уровень английского, ну, если мы говорим за социальные стажировки, то есть волонтерские, ну, хотя бы уровень B1, это intermediate, если мы говорим, э, ну, лучше B2, конечно, и если мы говорим за профессиональный, то там уже уровень нужен хороший, там C1, чтобы человек мог работать за границей, говорить на английском и получается полноценно, полноценно работать. Uh -huh. вот, и нужно пройти интервью с нами, чтобы мы поняли, что человек действительно готов, человек может, человек там подходит. И, и интервью с представительством другой страны. То чтобы они знали, кого они берут, подходит ли этот человек, то есть чтобы скажем так познакомить. А, ты, у меня трошки диссонанс в голове. Ты Дельки что сказала, что совсем мало для этого потребно. Нет, на самом деле а это мало, потому что Звучит, интервью... насправде не сильно мало. Нет, на самом деле это немного. То есть никаких там документов не надо там справки из банка про наличие каких-то средств на банковском счету. То есть там если там посещать за границу, там тебе нужно вот такой вот список, что тебе нужно иметь. Здесь гораздо все проще, такие вещи там типа уровень английского для этого ничего в принципе не надо там никаких там международных сертификатов. Вот интервью пройти. Это достаточно быстро, недолго. И угу. и много студентов користуются за своими возможностями? Да, в последнее время гораздо больше, чем, допустим, там, три года назад, э, вот, и это очень радует, потому что студенты готовы ехать не только там в близлежащие страны, там, например, Польша, а студенты готовы ехать там в Китай, студенты готовы ехать в Колумбию, и это очень приятно, потому что, вот, действительно, они хотят больше, чем просто какие-то узнать страны близлежащие. И готовы, и идут. Да, так? да, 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 у нас девочка сейчас в Китае преподает английский, и девочка сейчас в Колумбии тоже преподает английский Риский. Ничего себе, действительно да. круто. Да. А в Украину приезжают? Конечно, конечно. А, приезжают а, с Азии много, приезжают с Африки, приезжают там с Тунис, приезжают с Марокко, приезжают с Латинской Америки, кстати, много. Вот, так что да, приезжают. И приезжают, еще что они тут делают? А, как правило, здесь они, например, преподают английский тоже, допустим, это какие-то там вот спикинг-клабы в языковых школах, либо это может быть в лагере, они там тоже с детьми общаются, проводят время. То есть они, в принципе, делают то, что и мы делаем за границей. Ну, я зазвичай, мабуть, так погано думати, але я думала, що у нас студенти тільки їдуть, а до нас мало хто приїжджає, а. Це дійсно обмін, так? Так, так, так. Тобто да, і ми відправляємо своїх студентів да, і нам і до нас. А розкажи на власному досвіді, от як ти говориш, що ти їздила? Ага. Куди в... ти їздила? Я їздила, що я їздила в Турцію, я їздила в Ізмір. А, произошло все очень неожиданно, як обычно происходит у мене. Я... Классно, ну, по-моему, по да, -да, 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 -да. А, Я узнала про эту возможность от моей подруги. Вот, я сомневалась буквально минут 10, потом решила, что да, я хочу, обязательно поеду. Я буквально подписала контракт с Айсиком буквально за неделю, прошла интервью сразу. К счастью, у меня английским все в порядке, поэтому, в общем, меня взяли. Вот, я потом, в общем, как-то подписала это все и ходила, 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 думала, что же делать. Ну, дальше пора же там как-то дальше что-то двигаться. Долго не доходили руки, я а потом в один вечер села, написала, презид... написала вице-президентом с Турции в некоторых локальных комитетах, то есть в городах. И прошла интервью тот же вечер, и буквально через 6 часов я знала точно, что я еду в эту страну, я еду в этот город, на эту стажировку и буду жить я там-то. Вот. Было очень хорошо. Я жила. Мне Васике нравится то, что ты, когда живешь, когда едешь за границу и живешь в какой-то вот среде заграничной, ты живешь в принимающей семье. То есть я жила в турецкой семье, и это было потрясающе, это ничего не заменит. Это вот тот момент, когда ты узнаешь культуру, узнаешь традиции, узнаешь кухню, когда ты узнаешь ментальность этих людей, это очень интересно. Вот, и мы путешествовали, я преподавала английский для школьников старших классов, вот, я преподавала, сколько, у меня было 6 недель, моя стажировка длилась, длилась неделю я преподавала, ой, неделю, месяц я преподавала, и две недели я путешествовала, я ездила, я просто отдыхала. От дуже круто. А, ну, насправді, от тепер звучить все дуже легко. Я думаю, спочатку ти трошки, мабуть, налякала студентів. О Боже, скільки всього треба пройти, інтерв'ю, mm -hmm. все абсолютно mm німного. -hmm. Ну, а я знаю, насправді є така проблема, що е, є у нас великий відсоток студентів, яким англійська дається дуже важка. Mm -hmm. І ти от скажи без англійської, без без якихось там початкових знань, ну тобто немає можливості, так? Ну, якщо нету Вам... навчальних знань, ну там, наприклад, там уровень там хоча б маленький, елементарі, ну то да. Ну звісно, ні, що... є от дійсно елементарний рівень англійської, чи допомагає ваша організація, якось, от, просунути? Mm -hmm. ми можемо, да. Ми можемо там немножко там провести інтерв'ю, щоб чекати там нацелити, там, національного спросити, там стоїть там подумати, стоїть там як то проаналізувати, що там ти можеш розказати. чтобы заинтересовать. Но мы сами заинтересованы, что, чтобы отправить студентов, которые уже не просто сырые, а чтобы они полноценные, которые, у которых не будет проблем, когда они придут за границу, что они придут, о боже, я не знаю, как будет на английском элементарные вещи. Просто из-за этого ну, мы, отправляем, мы не отправляем низким уровнем, ни потому что мы вредные. А просто мы понимаем, что они просто не выживут. Если там уровень элементарий, полтора месяца выжить, где ты вообще толком ничего не знаешь, тем более в стране, если там еще английский не второй язык или первый, то да, так что надо знать, что хотя бы интермедиат, хотя бы. бы. Но ну, ты говоришь э, декілька уже выпадки про себя и про девчат других рассказов, какие э, за границей сами выкладывают, проходят mm -hmm. стажирование. А какие другие есть возможности что-то делать с экономикой? еще это? экономика. Если мы говорим mm -hmm. про профессиональные стажировки, еще есть экономика, есть бизнес администрирование, есть IT. Вот. Каких-то там узких, типа там, не знаю, с какими-то работой с химическими элементами и все, такого такого нету, Вот, но такие есть. И да, сейчас там, допустим, ребята у нас в IT сфере работают в Польше. Вот. Так что, ну, у них получается английский тогда очень хороший, чтобы они, ну, это профессиональные, так что они должны быть молодцами. Ну, в целом, э, подъебьем пиццумак для того, чтобы э, все это сдеснилось, с самого начала треба до вас прийти, так, звернутися. Да, Как да, да. вас можно найти и где? А, мы есть в социальных сетях, мы есть в ВКонтакте, мы есть в Фейсбуке, у нас есть партнерство с УМГУ, партнерство с Банковской, поэтому в международных отделах она знают, и если что, контакты могут дать без проблем, так что это вообще не проблема. В ну, целом, э, единственная проблема, это, что было бажання. Так, ну, важко, конечно, все цього. Все, все все а так все можна легко знайти. <реш> дуже тобі дякую, сподіваюся, наші глядачі дізналися дуже багато нового. І я для себе дуже багато нового дізналася і зрозуміла, що я дійсно впустила. Дещо я впустила і <реш> Ничего, <не> все потеряно. <реш> Ну, Можливо, можливо. Я 28 дослухаюся. Ти ще можеш поехать, хочеш. До 28. 8, Восьми, да. так? Я врахую, обов'язково це дуже круто. <реш> Насправді класно, дякую тобі за таку живу і цікаву змістовну розмову. Сподіваюсь, можливо, ти зацікавила багатьох. Цьох наших глядачів, і у вас тепер буде поповнення в вашій ці організації. Все, дякую величезне. Гарного тобі дня, гарного ранку. Ну а ми повертаємося в студію. Я повертаюсь до свого Дениса.